или это смузи овощное, такое растительное. Я беру на 2 порции, у меня получится 2 стакана, вот такую горсть побегов. Я держу их в таких вот пластмассовых для пищи коробочках. Немножко не мыла, но сбрызнул водой и закрываю крышкой, ставлю в холодильник. Также для коктейля мне еще понадобится крапива. Это тоже очень полезное растение. Вот это у меня 1 порция. Половинка лимона без кожуры. Все это я тщательно взбила, измельчила. И получилась такая вот однородная масса. Как видите, это довольно-таки жидкий у меня получился напиток.